Упорным течением программы 10-го тура нарушили игроки Вольфпака и футбольного клуба «Феликс». Для аутсайдера встреча с претендентом на победу в сезоне – серьезная проверка своих возможностей. И если в первом тайме оборона хозяев с трудом, но сдерживала быстроногую атаку фаворита, то после отдыха поспеть за мыслью креативных нападающих «Феликса» получалось все меньше и меньше. Свои мячи отряд Башарова все-таки забил, но с обороной надо что-то делать. 4-12 итоговый счет. 3 очка коллективу Чулоева. В составе победителей покером Админ и Сагуляев. Хитрик у Митрохина. Дубль у Кухтина.